Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, полковника Збройних сил України, льотчика, інструктора та військового експерта Романа Світина, Романа Григоровича. Мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити. Бажаю всім здоров'я! Взаємно. Роман Григорович, давайте розмову розпочнемо з такої оперативної актуальної інформації. Українські телеграм-канали, також українські журналісти, зокрема Андрій Цеплієнко, пишуть про удар балістикою по полігону у Чернігові. Також повідомляється, що, начебто, літав перед цим там розвіддрон. Поки що офіційної інформації на цю мить, коли ми пишемо це інтерв'ю, немає і більше деталей також немає. Тому будемо слідкувати, так і можливо, якщо будуть з'являтися, то додаватимемо інформацію. Але на сьогодні. На наразі, наразі, що можна вже говорити і констатувати, якщо це знову ж таки полігон, якщо був розвіддрон, ну знову ж таки наша боротьба із цими розвіддронами чи поставлена, чи що із цим робити? Ну полігон дуже великий. Ми його в своєму спорити як авіаціонний, в тому числі я помню експеримент був з курсантами. Так у нас польоти були іскадрильями. То есть эскадрилья выходила на полигон, выполняла боевую задачу. Вместе с курсантами, естественно, нашли по три звена в эскадрилье. То есть там довольно-таки сильно Полком летали даже тогда этот, эти учения были. И здоровенный полигон. Потому непонятно, там, что там бить баллистикой, чтобы его весь закрыть баллистикой. У россиян столько баллистики. Ну, то есть там действительно большая, большая территория. Может быть, у них какая-то информация была, но если разведдрон сел, там была какая-то информация, допустим, не исключая возможности, что там испытывалось какое-то, и наше вооружение в том числе, они пытаются, они же боятся сейчас нашей баллистики, боятся некоторых моментов, вот а на полигонах же она испытывается, то есть они пытались, может быть, накрыть какую-то из наших каких-то пусковых установок, которые там испытывались, но еще раз повторюсь, там очень большая территория, то есть возможности удара, конечно, у них есть, там чуть больше сотни километров до границы по большому счету, то есть это не проблема для российской баллистики, допустим, для, для тех же искандеров. Вопрос в разведывательном дроне, если он был. До сих пор у нас не стоит, не поставили вопрос об уничтожении полном, тотальном уничтожении российских разведывательных дронов. Есть возможность считывать с них информацию, есть возможность видеть, что они видят, в конце концов, их глазами видеть. И естественно, их надо уничтожать сразу сходу. Прилетит баллистика, не прилетит, это другой вопрос. Но этот дрон может заснять такие вещи, которые точно российским аналитическим службам не, не должно быть, ну, то есть они должны это все видеть. Поэтому в первую очередь сбивать. Вопрос высоты и скорости этого дрона, ну, зенитно-ракетный комплекс снимет его на раз, два, три. То есть это не проблема. Авиация, истребители тоже снимут, просто недалеко все-таки граница, там есть, есть моменты связанные. Легкомоторная авиация может Отработать. Ну, и однозначно, у нас мы же мы слышим последнее время миллионы гривен отправлены на производство дронов перехватчиков. Да, где они? Там же, где и баллистика, что ли? Ну, то есть, те же анонсики, только не баллистики, не дронов перехватчиков. Вот Шошу, а разведывательный дрон, перехватить это на раз, два-три. Это вопрос: какой это дрон? То есть, это либо Форпост израильский. Ну, тяжелее, это же тяжелый все-таки дрон, там есть определенные моменты по высоте, по скорости. Но если это зала или какой-то из российских мелких дронов, так это вообще не проблема их перепада. То есть здесь вопрос в организации, скорее всего, если это, во-первых, было подтверждение, должно через штаб быть. Ну, такая, такие проблемы есть неоднократно с вами проговаривали их именно с разведывательными дронами, и с ними надо однозначно бороться, потому что если появился дрон, если что-то разведал, прилетит баллистика, особенно в 500-километровый звук. Так, варто відзначити, що чекаємо офіційної інформації, підтвердження або спростування від нашого генерального штабу, і будемо сподіватися, що все добре. Там неважливо, хто там був з наших військових, не військових. Будемо сподіватися, що все добре. Роман Григорович, ще одна проблематика. Сергій Безкрестов із позивним флешну зв'язківець. Так він пише про ще одну проблематику для міста Сум. Зокрема, каже про те, що росіяни там влаштували полігон для випробувань дрона і Талмаз, і каже про те, що. Цей Талмаз передає аналогову картинку пілоту, який ним керує, і заводити цьому може комплекс сереб для придушення відео в діапазоні 3,3 ГГц. Але ми цього не робимо. Можливо, вже треба думати глобально про створення рішення плану для прикриття прифронтових міст. І ми також говорили з вами про прикриття фронтових міст неодноразово нашої спільних ефірах. Так, все ж таки. А в чому тоді от ну, проблематика? Тут потрібні якісь управлінські рішення. Це має бути рішення вховане на рівні ну, ж таки ставки. Это нужны нам дополнительные ну, какие-то Про що тут идем, Якщо и без креста уже також про это говорить? Ну, здесь надо понимать проблематику общую, ну не точечную. Ну вот, допустим, и Талмаз действительно передает данные по определенной частоте. Но если вы поставите глушилки на этой частоте, вы же не закройте со всего остального спектра средств поражения россиян. И потому гоняться за каким-то точечным, это ну, дорога в никуда. Нам надо создавать, мы уже неоднократно с вами говорили об этом, нам надо создавать плотную фронтальную ПВО со всем спектром, со всем спектром средств поражения. Начиная от радиоэлектронной борьбы, РЭБовской, причем по, по, по всем частотам однозначно, естественно, зенитно-ракетные комплексы, пулеметы, зенита, то есть зенитки в чистом виде дроны-перехватчики, которые сейчас есть. И надо уже готовиться к большому количеству российских реактивных дронов. То есть Герань-3, китайская, российская, китайская Герань с реактивным двигателем, то есть трубиной. Она однозначно в ближайшее время, к концу года будут сотни этих дронов реактивных, и они идут на высотах выше 5 километров. Там просто так их уже не достанешь, ПЗРК их не достанет, по крайней мере, не говорю уже там о пулеметах и даже зенитки там до 4 километров сбивают. Дроны-перехватчики их не достанут. Это та же самая картина. Значит, надо увеличивать производство ракет. В основном это ракеты. То есть нам надо увеличить производство ракет, выйти на определенную дешевую ракету-перехватчик, которая могла бы работать во всем спектре практически проблем до высоты километров 10 и, естественно, систему управления, то есть система наведения, так называемая. Это все во фронтальную зону. Сейчас занимается Мадяр этим, но там же надо тех заданий отдавать разработчикам. Но просто концептуально надо понимать, что надо впереди россиян идти. И тогда ни Талмас, ни Геран-3, ни еще какая-нибудь Фурия, она не просто эту стену не пересекает. Сколько бы их не было. То есть, еще раз повторюсь, точечное решение проблем ну да, это специалисты, может быть, именно на конкретную проблематику сейчас говорят, но она только сейчас, а не общая. А общая ⁇ это нам надо закрывать фронт. И это тогда даст возможность прикрытие и тот же Харьков и Сумы, и Херсон. Кстати, в том числе, потому что у нас большая проблема в Херсоне, большая проблема в правобережье, и в Никополе, и левобережье, в том же Запорожье. То есть тогда россияне уже начинают доставать. А вообще в трансфронтальной зоне. Потому вот эта вот 50-километровая зона, так называемая армейская, ну или сейчас корпусная, она должна быть напичкана системами ПВО разного уровня, разного, еще раз повторюсь. То есть все, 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 что есть практически, должно быть в фронтальной зоне, для того, чтобы россияне не смогли, во-первых, по фронту работать, непосредственно прикрывать надо этой зоной наших бойцов. Ну, естественно, просто перевалить через зону не смогли уже в глубь страны. А в глубине здесь уже, вернее, в ТУ здесь уже работать этажерка авиацион. То есть ЗРК, вертолет, легкомоторка и стремитель. Ну, в, таком, в таком режиме. Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Зокрема, відомо, що Росія не скинули на Костянтинівку три авіабомби, і там є поранені. На жаль, і рятувальники, і поліцейські, і парамедики повідомляються в цілому. А наші військові в інтерв'ю виданню CNN говорять про якби, нестачу особового складу. Зокрема, командир 93-ї механізованої бригади каже, що йому вже 8 місяців не надсилали поповнення. Він каже: я цитую його у нас катастрофічний брак особового складу, ніхто не бажає. Жає воювати війна для них скінчилася. Вони встали і хочуть заміни, але заміни ніхто не дає. І також він заявив, що багато не повідомляється та ховається. А серйозна проблема є погана комунікація з передовою. Суть, від, щодо якби військових проблем. Так ну він тут кілька тем порушує. от дивіться, особовий склад Костянтинівка. Росіяни наразі цим користуються. Мы тоже с вами неоднократно уже не один год говорим, а для того, чтобы удержать фронт, надо насытить войска, мотивированные пропригодными бойцами. Где они сейчас? В правоохранителях, в силовых внутренних органах, так называемых. Снять бронь и запустить ТЦК на работу внутри госслужбы. Там сотни тысяч мотивированных и профпригодных. Мотивация, денежное содержание для государства, пенсион и так далее и тому подобное. А профпригодность, они все могут обращаться с оружием, знать, что такое приказ. И им не надо объяснять, что ты должен слушать этого, этого или этого. То есть они идут на эту службу, они уже понимают, что это такое. Это, кстати, 50% победы, это как раз постановка в строй, именно мотивированного профпригодного состава. То есть это решит вопросы все, и, той, же ротации, наполнения войск мотивированными людьми, ну и создание сейчас корпусов. Корпуса создали на бумаге. Ну да, завели, допустим, в корпус там 3-4-5 бригад, часть там, полков или батальонов создали корпус, а людьми не напитали. Это ж бумажное создание, так называют. Да, перераспределение есть полномочий и так далее, и тому подобное. Следующий шаг надо делать. Напитать, потому что корпус отвечает не за не только за 50 километров ширины фронта, еще за 50 километров глубины фронта. То есть это, это ж практически армейская глубина. Ну, назвали корпус, давайте корпус пусть будет это корпус, хотя это реальное армейское построение, так называемое. Так вот, корпусное разворачивание корпусов до линии фронта затребует однозначно увеличение количества личного состава, еще раз повторюсь, мотивированного профприводного, не бусифицированного, пойманного и забитого в подвалах ТЦК, а именно мотивированного профприводного. И вариантов других нет. Пока запустится система рекрутинга, ну для этого, честно сказать, надо еще смена исполнительной власти. Потому что без доверия к исполнительной власти, ну, никакого, никакого рекрутинга, никакого выполнение задачи абсолютно нет. А у нас мы же видели, как они, они заменили за 2-4 часа. Как мы с вами говорили уже, сколько с год говорили о том, что можно заменить за 2-4 часа власть, заменили. Только заменили про, про, простыня которыми девочки накрываются, вместе с кроватями и с девочками. Подвигали в борделе всю эту бойлу и оставили то же самое, только под другим углом. Так вот, полная замена исполнительной власти, заход кабинета министров, вплоть до, может быть, и выборов или перевыборов, по крайней мере, уже офисной, то есть это президентской вертикально но для этого надо законы менять, потому что прямого запрета у Конституции нет на перевыборы именно президентской ветки власти. Есть, есть запреты законодательные. То есть Верховная Рада сама приняла законы, вот их надо просто менять и заменять. Потому что раз не хотят менять исполнительную власть кабинет министров, значит надо всю вертикаль исполнительной власти менять. Вариантов других просто нет. Без этого люди, мотивированные и профпригодные, в войска не пойдут. Без доверия к правительству, без доверия к исполнителям, еще раз повторюсь, власти, потому что она в основном решает вопросы и цели указания, и в том числе обеспечения, мы не добьемся от населения на определенного потока в войска. То есть, а значит так, значит только силовикам. Вариантов других нет. То есть ставить силовиков в стройку. Роман Роджері так, але коли ми говоримо про саму Костянтинівку, ну тобто ну от щодо ситуації там, ми проговорили, що не вистачає особового складу, але це на увазі, що перспективи, які тут наші, і росіян. Ну, не тільки Константиновка. В останнє час ми вже самі та говорили велика проблема в Донбасі з водою. и сейчас россияне там не просто большая там просто экокатастрофа катастрофа уже миллионы людей остались без воды москвичи да, до хозяйства да. хозяиновались называется там уже возле высоток вырывают эти отхожие места и в принципе можно сказать россия пришла в донбасс то есть эти туалеты на улице с дыркой в полу называется они уже стоят возле высоток 90 10, 16 этажных в Донецке. а куда деваться воды то нет? уже эта самая, бумага закончилась, в которую эти какашки заворачивали, в окна выбрасывали, начали ходить уже под себя, называется, под дом. Так это проблема, и эту проблему решить можно только подачей воды с Северского Донца. Вариантов других просто вообще нет на Донбассе. С Дона протянули две ветки, там разгрузились этой водой на медкомбинаты, а людям она не дошла. Значит, с Севера северского Донца, вода. А это северский Донец, Донбасс, будут пытаться россияне сейчас захватить, захватить этот водовод. Он идет от Славянска, Славянск, часто в Яр, Торецк и на горлоку на, донец Донецк Верхнекальмовского водохранилища воду поднимать. А Константиновка, естественно, она чуть западнее этого водовода, но для того, чтобы выполнить задачу полного захвата, они будут давить на Константиновку, потому что им надо выходить на Славянск без контроля Константиновки к Славянску они с юга не подойдут. С севера могут подойти, но опять же надо сначала Купинск взять, Боровую, Купенск узловой, Лиман, с Торского, то есть это подойти с севера севера с левого берега Северского Донца, с востока, это Северск надо продавливать, то есть это сильно длительная операция, значит будут давить с юга на Константиновку. на Константиновку механизм давления со всех с трех сторон, как минимум, с Часовьяра, с востока, с юга, с Торецка, с запада, со стороны того же Покровска вдоль трассы Покровск Константиновка. Ну и естественно авиационная компания, Они будут сейчас Константиновку разматывать вдоль копии. Константиновка такой тыловой военный хаб, можно так сказать, для гарнизонов Часовьяра, Торецка и того же западного Константиновка. Потому там большая проблема, там надо вывозить людей уже. Это уже давно прифронтовой город и непонятно, почему наши власти еще их оттуда не вывезли. Везугла тим часом заявила, що Збройні сили Російської Федерації зайшли в Покровськ. Наші бійці спростовують заяви депутатки і говорять про те, що росіяни сформували виступ в районі міста, що загрожує як Покровському, так і Краматорському напрямках, але малі групи заходять і їх знищують. І ми раніше також говорили з вами про це в ефірах, про те, що якби, заходять ці групи, але тим не менше наші захисники їх ліквідовують. Так, ось ці заяви, ну, тобто, якби. Ну, як на них реагувати знову ж таки? от вона їх підсвічує всі ці питання. З одного боку, якби звертає увагу на проблематику, а з іншого боку, ну, як наскільки це шкодить нашим, нашим військовим, ну, давайте обзор. діло в тому, що вияснилось і по крайній мере, вона підтвердила, там є якась то логічка представляє її розвитку, тому в негативі ми вже об этом говорити не будемо, це грех. Потому Это я без сарказма, без иронии, это реальность. Да? Дело не в безумии, давайте мы не будем ее уже подсвечивать. В этом смысле э, все мы не без вот э, и тем более без болячки. Если болезнь есть, то, тут вопросов нет. Э, пусть лечится, пусть выздоравливается э, однозначно. Вопрос в э, Покровске. Вот здесь вопрос действительно есть. То, куда сейчас россиян понесло? И вернее, куда мы дали им возможность, чтобы их понесло? За последние несколько месяцев была подсвечена большая проблема, так называемая, но она была подсвечена, подсвечена россиянами и нашими информационными агентствами. Проблема в шумах. И вот из-за того, что эта проблема со всех сторон подсвечивалась, а у россиян было это выгодно, потому что им надо было тянуть наши резервы с Восточного фронта, как раз под Покровска в том числе. Почему? Потому что основная задача у них была все-таки захватить Покровск, Константиновку, Славянск, Донбасс и Запорожье, то есть сухопутный коридор расширен. А, но они подсвечили Сумское направление, туда действительно побежали все, называется, все военно-политическое руководство, Сырский там торчал в, этой, в Сумах, хотя там реальные проблемы, вот, масштабные имеется в виду, э, стратегическая проблема абсолютно никакой нет, потому что там нет стратегической инициативы никакой, вернее, стратегической перспективы ее там нет просто, и быть не может, у россиян нет возможности там захватить суммы тем количеством войск, которые сейчас там есть, и там двигаться в сторону Киева, то есть вещи, вещи э, нереальные. Так, но тем не менее, информационный поток был, и все туда побежали, называется. И практически начали сдавать Донбасс. Потому что часть войск была забрана с Восточного фронта, что и надо было россиянам, и переброшена на э, Сумское направление. А некоторые места, и россияне двинулись. Мы вспомним эпопею с тем же генералом Наевым, когда убрали эту группу и в конце концов там по некоторым позициям а фронт просыпался по Гриданскому направлению. Сейчас они там под Богатырем топчатся в той же Ялте и Запорожье, Донецком месте, там малые поселки. Такие есть. И, естественно, Поковская группировка на данный момент российская, она пытается охватить с востока, с северо-востока, охватить просто мирноградскую группировку нашу, наш плацдарм, агломерацию, для того, чтобы перерезать трассу с Доброполя на поток. И выйти на Доброполе, в том числе Доброполе, это Донецкая область, они будут его пытаться захватить. Туда, кстати, тоже кабы летели, то есть они используют авиационную компоненту для того, чтобы придавить некоторую логистику и военную, но, естественно, гражданство достается и серьезно, потому что они еще и эту задачу выполняют геноцидно. То есть развивается ситуация, развивается наступление россиян под задачу окружения Покровской Мирноградской Агломерации. Остановить его можно, конечно. Во-первых, нельзя было это допускать срывом основных бригад в сторону СУ. Решили вопрос, называется. Ну что решили в конце концов? Там ничего страшного-то и не было. А вот то, что сейчас придется решать в более мощном режиме российскую вторую волну наступательных операций под Покровском, вот здесь уже бабки не ходить тут посмотреть по карте сразу видно. Надо отсекать эту э, клешню, которая заходит с северо-востока российскую. Если не отсечем, они в конце концов перережут трассу из Доброполи. Тогда по Кровскому гарнизону ну, ну, будет очень тяжело. Понятно, что будем бороться, будем удерживать, но будет очень тяжело. Там сейчас развернули седьмой корпус, э, правильное действие, очень грамотное действие. Это наша десантура, десанта штурмовые войска ДШВ, причем на базе 25-й бригады десанта штурмовой командир бригады 25-й стал командиром корпуса, правильнейшее действие ну то есть правильное решение сейчас корпус расширяется но его надо чем-то напитывать кем-то напитывать, чем-то и кем-то то есть и силы, и средства нужны значит техника, боеприпасы плюс личный состав мотивированный профпригодный там 77-е, 79-е 81-е десанта штурмовые бригады плюс 78-й полк или э, батальон, не помню. То есть, э, и это сейчас все седьмой корпус, но его напитать надо, глубину да, надо напитать, по ширине они могут и развернуться там километров 50, а может больше, им глубину напитывать надо, и вот эту глубину пока на данный момент напитывать не кем, потому что толку с них никаких, никакого нет, их близко подпускать к нельзя, а до сих пор команду на привлечение силовиков в строй вооруженной силы Украины никто не давал. То есть есть проблема, есть механизмы решения, в принципе, лежащие на столе, но почему-то никто его не принимает. Это, это решение. Это значит, практически сдают Донбасс. Но то, что я сейчас вижу, продолжается прошлогодняя сдача Донбасса. Как в прошлом году примерно такой же самой ситуация была, так и в этом. Как в прошлом году мы говорили, давайте в конце концов займемся Донбассом, заняли в прошлом году. На его поставили там как-то другие определенные группы, сейчас развернули вместо этих групп тактических, развернули корпуса, ну так надо дальше работать. Следующий шаг, поставьте в строй силовиков, Вопрос решится. На раз, два, три он решится. Потому что запустится механизм ротации войска. Вот что надо делать. Надо э, пацанов наших, которые там месяцами стоят без ротации, их надо дать, дать возможность им отдохнуть. А это может сейчас сделать только Северный Причем встаю в вооруженных силах Украины. Еще раз повторюсь. Неприняное предразделение. Не то, что там сейчас пытаются какие-то части поли полиции, полиции, подростков. Надо в войска заводить, вооруженные силы Украины. Снимать брони, заводить войска. Нацгвардию уже давным-давно надо завести в состав вооруженных сил Украины. Роман Григорович, говоримо про роботу наших спецслужб та дії ворога в тилу. Відомо, що служба безпеки України запобігла замовному вбивству командира батальйону Вовки Девіч Сергія Філімонова. Він подякував за все це нашим, нашим, нашим спецслужбам. Так про що йде мова? Про те, що ФСБшники під виглядом Служби безпеки України завербували Атовця. І якби маніпулювали ним і сказали, що якби він буде знищувати саме коригувальники, які наводять удари на місто Київ. І він він якби з добрих намірів хотіла на, навпаки допомогти, але тим не менше так став, скажімо так, ну жертвою так ФСБшників в службі безпеці України говорять про те, що якби вони не працюють таким чином. На що тут треба звернути увагу от, українцям? от, власне, тому що ну тому що в СБУ кажуть це такі, якби нові нові методи, коли вони під під прапором. Украины. Ну, не совсем они новые, это стандартные методы любой спецслужбы, попытаться влезть доверие на удаленном доступе, так называемом. Во-первых, прощупывают человека, разные механизмы прощупывания есть, находят какие-то болевые точки или точки, за которые можно зацепиться. дальше его уже используют, там толковые у ФСБ, поверьте, у КГБшников, толковые психологи, реально толковые, там вообще чуть ли не врачи, то есть определенным именно врачебным образованием. Аналитики толковые. Это, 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 не шарашкина контора. КГБшники, ФСБшники, их последователи, это серьезные противники. Это хорошо, что у нас контрики хорошо работают, малюках, То есть реально перехватывают. Причем сейчас аспект работы контрразведки, он очень сильно расширен, начинает кибер, заканчивая техническими моментами мы их видели прекрасно, но тем не менее надо, во-первых, быть предельно аккуратным, осторожным всем нашим гражданам внутри страны, потому что на каждого, на каждого ФСБшники могут оказывать давление. То есть выходить как-то, окручивать, охомутать и так далее. Потом под кого угодно. Хоть матери, матери Терезы. То есть они воскресят мать Терезу, и она ей там будет давать комат. Ну, это я, конечно, сарказм, но тем не менее. Поэтому надо быть предельно аккуратным и как только есть какое-то, вернее, как какое-то подозрение на какую-то манипуляцию, лучше сразу в СБУ обратиться. Но службу безопасности найти на раз-два-три, там его найдут, если обозначить. То есть, сразу подключать СБУ, сейчас служба безопасности изнутри зачищена. Там практически уже этих кротов, ФСБшных не осталось. Смотрите, поработали, мы как то с вами шутили, как свадебные лошади, голова в цветах от похвальбы, а задница в мыле, потому что приходится бегать, приходится бегать, как, вот такая свадебная лошадь. Так вот, они отработали, в принципе, и сейчас ждут, допустим, действий наших людей, которые дадут возможность им отработать по, российским, по российскому противодействию. Вот, посмотрите, как хорошо отработали, допустим, по малышне. Сейчас у нас, допустим, есть такой, ну, как минимум, время по возрасту, да, где-то от 7 до 17. И вот по этой малышне, по нашим малышам, ну, для меня, я, я уже седьмой десяток, для меня они малыши, по ним работала ФСБ очень плотно, очень, очень так и жестко, нахраписто. И неплохо придумали механизмы противодействия, когда сейчас наши дети они обращаются в полицию, если на них выходит кто-то снаружи, понимая их, начинают сами искать. То есть работают в противодействии. То есть запустили эту тему, молодцы. Тоже безопасности над полиция запустили и сейчас такая стена по нашим малышам стоит. Вот то же самое теперь надо работать и по более взрослому населению. Раз Росі ФСБ перейшло на возрастной центр друзі. Будьте особливо уважними, так і до всіх цих порад прислухати, що ви сьогодні. Проговорив Роман Григорович. А вам дякую, як завжди, за цікаву та важливу розмову. Дякую за детальний аналіз подій і дякую за те, що ви приділили свій час, Роман Григорович. Це цінно для мене безмежна. Подякайте, по вам Друзі, також дякую за увагу й вам. Традиційно закличу, підпишіться на YouTube канал Кутнова. Поставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, напишіть свої коментарі, відгуки, так що ви думаєте про цей ефір. Будь ласка, пишіть про які теми, або ви хотіли би ми говорили у ефірах з Романом Григоровичем. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. А я вам. буду Роман Григорович. Дякую. До свидания.